Привет, мой горный друг. Ну, здравствуй. Ой, ты прямо сидишь у стекла, и тебя очень удобно снимать. Это здорово. Тебя, говорят, надо Ирбисом теперь называть. Да. Тебе не холодно, да. Это самая твоя любимая погода, наверное, да? Все, жара кончилась. Уже листья почти все обвалились. Так ты куда? Ты куда? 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 Это ты куда? Тебя сейчас, наверное, будут кормить. Новая жертва уже ждет своего часа. Ох ты какой. Ох ты, какие глазки. И глазки. И ушки. Ну, что бы кто ни говорил, он, мне кажется, больше похожим на леопарда все же. Где-то читал, что они даже ближе к тиграм. Не знаю. Ничего по этому поводу сказать не могу. Какой хвостище длинный. Да. Ну, иди сюда, иди. Иди. А, ты там, у тебя лисичка там тоже, сестричка. Это вы там наблюдаете, да, друг за другом? У вас игра в гляделки. О, наконец-то. Вышел на одно фокусное расстояние с двумя прекрасными зверями. Ну, что-то вы сегодня все спиной поворачиваетесь. Как-то так не очень интересно с вами. Ну, ладно. Буду вас, ну правильно, там леса, там гораздо интересней. Леса — это да, это классика. Мне нравится она живой, а не в виде воротника. Я думаю, вы будете солидарны в этом плане. Ой, изюбр жжет-то. Ой, то есть морал красиво распевает. Поэтично. Прям вот до мозга костей пробивает вообще. Ну какие ж вы красавцы. И уже в зимних шубках. Да. Че, ко мне идешь? Ох ты ж. Ох ты ж. Кыш-мыш. Кыш-мыш. Скажи, мышь-то я бы прихлопнул. Одной лапой. Нет, ему надо не мышь, ему надо горного барана. Да, барсик? Чё ж ты, я тебя барсиком буду называть? У тебя такой огромный хвост, что он даже не вмещает. Вот сейчас еле-еле вместился в кадр. О, сейчас вот только что. Мне нравится зумом туда-сюда ездить. Ну вот как-то так сегодня. Чё, куда пойдешь? Куда пойдешь? Давай, прыгай, прыгай на камушек, прыгай. Давай. Оп! Давай, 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 прыгай, прыгай, прыгай. Давай. Че, мне надо знак подать? Давай. Давай на счет три. Раз, два, три. Прыгай, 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 прыгай. Ну ладно, не хочешь, не надо. Ладно, отдыхай, не буду тебя кошмарить больше. Сейчас мы еще раз крупным твою мордочку приблизим. Твою милую, особо охраняемую мордочку. Давай, повернись. Повернись. О. Все, скажи, до свидания.
мятежный просит бури, да? А может и не бури. А он мятежный ждет барсиху. Как будто в этом есть покой. Это что-нибудь такое, это, сочинить. Ушки так красиво поворачиваются влево, вправо, влево, вправо. Да. Опа! Лиса что-то шуганулась. А, ты ее загипнотизировал своим стальным взглядом, видимо. Вот так вот, с кошками шутки плохи очень.